Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія СТЕП має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у Прайм Тайм. У жовтих водах комунальне підприємство Чисте місто опробовує перші контейнери для роздільного збору сміття. Чисте місто саме з Атомінвестбуд для нового створеного ОСББ «Теплий Дім. Презентуємо два новых контейнера. Один это для сбора твердых бытовых отходов. Ну и по просьбе жителей еще один контейнер поставлен для раздельного сбора бутылок, спета и стекла. Как мы видим, крышкой сейчас не, ну, не надо будет притрагиваться. Она открывается сама и закрывается сама. Это дает возможность тому, чтобы мусор не разлетался по двору, он будет весь находиться в контейнере. Ну и просьба всех жителей как бы относиться к чистоте в нашем городе на более серьезно. Чистое место не закупала эти контейнера. Управляющая компания Atom Invest Boot предоставила эти контейнера для своего ОСББ «Теплый дом». Это Пробные контейнера на дальнейшем, если оно все покажет в лучшую сторону чистоты в городе, эти контейнера планируем поставить по всему городу. На данный момент по поводу раздельного сбора бутылок PET из стекла, это первый контейнер, который установлен в городе. Сейчас планируется сделать раздельный сбор вот этих бутылок, для того, чтобы их потом отдавать на переработку. Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у «Прайм Тайм».